Наш учебный центр функционирует уже более 10 лет. Вместе с фирмой 1С, с которой мы являемся партнерами, мы предлагаем для калужских школьников ряд курсов в области IT-технологий. Самые, наверное, популярные курсы на сегодняшний день – это программирование на языке Java и системное администрирование. В своем курсе я изучаю системное администрирование. Мы занимаемся созданием локальной сети на основе Linux. Безопасность изучали, firewall. Бывает практическая часть, где мы, допустим, обжимаем кабель сетевой или, допустим, перебираем компьютер. Очень нравится работать с компьютером, это все-таки прикольно, и хочется изучать, как можно, всякие, когда появляются проблемы, как с ними можно справляться. А тут это интересно и весело. Я выбрал этот курс, потому что он мне определенно пригодится в жизни. Сейчас компьютерная информационная грамотность чуть ли не на первом месте. Мне больше всего понравилось разбирать и собирать компьютеры, узнавать много нового о запчастях, о системных характеристиках, что от чего зависит. Было весело на прошлом занятии, мы подключались, мы создавали локальную сеть и друг друга отключали, подключаясь на скорость. Знания системного администрирования очень полезны, и я надеюсь, что они мне пригодятся в будущем. Это опыт, который всегда пригодится и в жизни, и на работе. Я выбрал курс системного администрирования, потому что в будущем я собираюсь идти по этому направлению, собираюсь идти на информационный. С точки зрения родителя, что ему надо? Чтобы ребенок был приместен, чтобы он профориентировался, на что, кстати, сейчас очень мало внимания уделяется, и при этом, чтобы ему было интересно, чтобы он шел, занимался чем-то любимым, интересным, тем, что ему действительно хочется делать. Ну и, собственно говоря, большего счастья, наверное, родителю не нужно. Занимаюсь программированием, создаем игры, изучаем какие-нибудь программы, в которые нужно вкладывать в эту игру. Создаем всяких персонажей, пишем им программу, делаем ландшафт местности. Составляю программы для приложения под названием Scratch. Создал по тому же самому квест. Тут есть паркур и лабиринт. Мы сегодня все вместе создавали миры, помогали друг другу. Я создал свой мир. Самое интересное мне показалось, это 12-е занятие, когда мы делали свою последнюю игру, где был камень, и участник мог выбирать, на какую дорогу он пойдет. Мы выкладываем игры на сайт Коду, и туда может зайти кто угодно и поиграть в них. Писать игры, мне кажется, это очень интересно. Занимательное программирование. Мне понравилось название этого курса. Видно по названию и по всем другим, что это как бы мой курс про меня. Я выбрал этот курс, потому что здесь есть очень много интересного.
можно сделать что-то свое и что-то удивительное, красивое. Я выбрала из того, что когда я пойду работать, все равно нужно знать компьютер. Дальше я хочу изучать Java. Собираюсь дальше изучать моделирование. Ну, на конструировании, как я понимаю, мы будем делать всякие машины, роботы, и их как-то программировать, чтобы они двигались. Я хочу стать программистом и дальше обучаться более сложному языку программирования, чтобы заработать много денег. На самом деле IT-технологии, они уже давно в нашу жизнь вселились, и они уже стали частью нашей жизни. В целом, чтобы быть успешным, в любом случае нужно в них разбираться. Их нужно, потому что нужно будет составлять презентации, нужно знать примерно, как устроен компьютер. Если стать перспективным направлением, например, программисты, IT, нужно знать языки программирования, нужно знать алгоритмы, нужно знать английский язык. Это, в принципе, базовые вещи, которые требуются от начинающего айтишника. В дальнейшем по своей сфере они уже развиваются. Я занимаюсь на курсе 3D-моделирования. На этом курсе я занимаюсь созданием робота. В программе Tinkercad моделируем части робота, всякие шестеренки, корпус. Было занятие, когда нам уже распечатали самих роботов, и мы должны были их, получается, подгонять. И вот мы подгоняли роботов. Мне кажется, самое интересное на этом курсе для меня это пилить шестеренки. Мне всегда было интересно посмотреть, как работает 3D-принтер, пособирать робота, узнать что-то новое, то есть как делаются сами 3D-модели, в каком приложении. Я выбрала этот курс, потому что мне показалось, что в дальнейшем жизни мне это как-то поможет, и это будет весело и интересно. В конце курса еще будет соревнование, которое покажет, у кого робот ходит быстрее, у кого он ходит прямее. Я бы хотела в дальнейшем пойти на робототехнику, и на робототехнике мы должны будем работать с Arduino. Да, я еще планирую изучать, то есть я планирую еще пойти на второй модуль, но это все в будущем.